В цілому сказали, що ми виносимо логістику ворога, і все це пов'язано із літнім наступом росіян, про те, що чекати ще нову хвилю. Так вони збирають там сили можливості. Але для того, щоб це було саме відчутно для них, і якби для нас також на фронті таких атак, от як сьогодні ми бачили, має бути ну нема щоденні, регулярні тобто саме, коли ми говоримо про частоту їхню. Ну, чем больше, тем лучше. Тут же вопрос именно в качестве атаки. Можно, еще раз повторюсь, можно каждый день по 10 беспилотников, по 20 отправлять и рассказывать о том, что мы каждый день бьем противника. Но для них 20 беспилотников сбить, это на один зуб называется. А не один беспилотник, если идет 20 всего лишь, там 10-20, и они просто не пройдут. Российская повода, у них коэффициент пресечения сейчас там под сотню где-то. То есть они до сотни беспилотников могут перехватить. Поэтому лучше, называется, лучше меньше, да лучше. Вот правильный, кстати, посыл в время был. Так вот, лучше меньше атак, но чтобы они лучше были с большим КПД. То есть лучше собрать большое количество беспилотников в течение какого-то времени, 3-5 дней, неделю собирайте вопросов. Нет. Собрали за неделю там пару сотен беспилотников и одна атака в неделю. И вперед. Так вот, тут все будет зависеть от количества беспилотников, как таковых, которых на данный момент я бы не сказал, что много. Вот все реакции ри власти, которые рассказывают, что мы тут миллиарды уже из миллиардов деревьев, которые раньше высадили, сейчас соберем миллиард беспилотников, ну это все фильки на Лапша на уши называется. Не хватает беспилотников. Реально сейчас это ж видно, что их не хватает. Причем на порядок у нас беспилотников меньше, чем россияне их могут производить с помощью китайцев. То есть у них, понятно, российско-китайская дружба, так называемая, век помогает россиянам. Ну, нам тоже ж вопросы надо идти решать. То есть запускать, не сказки рассказывать, анонсики вешать и списывать деньги непонятного что. Беспилотники делать. Оптимальный вариант, вот такие атаки, как сегодня, должна быть каждую ночь. Но еще раз повторюсь, лучше... Раз в неділю, но двома сотнями чи трьома сотнями, чим по 10, по 20 кожен день, які бо будуть всі збиватися. Романе Григорович, дякую вам за цей коментар. Дякую за те, що ви знайшли можливість та час і приділили його глядачам. Також безмежна подяка всім нашим захисникам і силам оборони, які працювали цієї ночі. Бажаємо ще більше. Удачі, так і ще більше успіхів. Сподіваємося для наших в цілому Збройних сил України. Друзі, також дякую за увагу і вам. Традиційно попрошу підписатися на YouTube канал Кутново, поставити вподобайки. Можете ставити не вподобайки, якщо не сподобалося, я в я чомусь впевнена, що вам сподобався так. Цей ефір, це включення. І пишіть обов'язково коментарі під цим відео. Всім дякую за увагу і буду чекати вас у наступних ефірах. Романа Георгійович, ще раз щиро дякую. До сюди.